Давайте будем читать Евангелие от Матфея, 5 глава, 10 по 12 стихи. Бог хочет спасать всех людей. Неважно, кто вы есть. Но милиционеры, или военные, или государственные деятели и так далее. Неважно, кто вы есть. Бог хочет спасать людей. Вчера или позавчера меня пригласили помолиться за одного человека, заведующий юридического отдела Верховного Совета. Он заболел. Вы знаете, когда людям плохо, они готовы куда угодно идти. Но очень важно, чтобы мы с вами дали миру знать, что Бог делает среди нас. Чтобы не к экстрасенсам обращались люди. Чтобы не к колдунам обращались. Чтобы не к шаманам обращались. А чтобы они обращались к церковь живого Бога. Чтобы они обращались к живому Богу. На прошлой неделе, кто-то, мы не скажем вам, как его зовут, но кто-то из заместителей премьер-министра заболел тоже. И звонили кого-то из пасторей, сказали, приезжайте из кабинета министра. Звонил, что там кабинет министра? Пожалуйста, помолитесь за премьер-министра. Знаете, очень важно, чтобы народ знал, что Иисус все еще жив. Иисус жил не только в Палестине, сейчас Он живет в христианах. И Он не просто христианство, не просто обряды, не просто традиции. Христианство есть жизнь чудес. Жизнь полная чудеса и знамения. Жизнь с мыслью. Жизнь с наполнением. Жизнь радушием. Жизнь с радостью. Поэтому очень важно, чтобы мы провозглашали миру, что Бог делает, что есть живой Бог на свете. Не те, которые продают билеты, идите, исцелите, народный исцелитель. Нет такого, и только Иисус народный исцелитель. Не я исцелитель, но Он исцелитель. Если вы будете приходить ко мне, чтобы исцелиться, вы не получите ничего. Но если вы придете к Иисусу, чтобы исцелиться, через меня Бог будет исцелить вас. Через кого-то в зале Бог исцелит вас. Но не ко мне прийти, а кому? К Богу прийти. Поэтому мы не ставим никакие изображения здесь. Поэтому мы только на Слове Божьем проповедуем, чтобы показывать только Иисуса. Аминь. И в связи с этим, потому что есть много проблем на Украине сейчас. Вернее, в Украине сейчас. И у наших правителей, чтобы они могли знать истину, что Бог делает, что Бог может делать, мы решили застучить и писать им 7 письма. Аминь. И благодаря тому, что на нас тоже кто-то написал, вы не поверите, что о нас написали, вы не поверите. Вы просто, когда мне рассказали, я чуть не попал в уморок. Наоборот, мы делаем все, чтобы наоборот, чтобы людям было хорошо, а тут написали такое. Но я говорю, мы прощаем всех. Аминь. Мы прощаем всех. Но это побудило нас спасать, тем больше людей. Аминь. Чтобы все люди знали об Иисусе. Мы написали письмо президенту Кушме, написали письмо Амельченко Александру Александровичу, мы написали письмо Бондаренко Виктору Дмитровичу и так далее, и премьер-министру и Морозу. Не чтобы жаловаться, слушайте, не чтобы жаловаться, что на нас милиция наезжала или кто-то. Нет. Пускай милиция делает свою работу. Они должны делать свою работу. Аминь. Это не их вина. Поступила жалобу, они должны рассмотреть. Но мы хотим писать эти письма, чтобы просто эти люди могли знать, что они могут получить чудо от Бога. Аминь. Поэтому в эти письма мы не жалуемся ни на милицию, ни на прокуратуру. Мы только хотим спасать. Дать им знать, что если что, церковь готова молиться за вас. Уже приходя в церковь по одному, и уже приглашают нас, чтобы мы молились за них. Но важно, чтобы они это делали не в тайне, или не в тайне. А чтобы они признали народу, что мы верующие, и Бог помогает нам. Аминь. Поэтому утром я делал это объявление.
И я благодарю, что многие приходили ко мне, что они могут лично передать письмо Морозу, Кушме и Казакиевскому, и Астад Амельчику. То есть я хочу знать, если кто еще в зале знает этих людей лично, или вы знаете кого-то, кто знает их лично, и приходите ко мне после служения, хорошо, я вам дам эти письма и подарки от нашей церкви, чтобы они могли знать, что мы молимся за них, и если что, пускай они обращаются к нам. Вы знаете, я был удивлен, когда я объявил утром, приходили много ко мне людей, и на ночной молитве тоже, люди, которые знают наши правители, и они ходят к нам в церковь. Некоторые из них жмут их руку каждый, хотя бы раз в неделю. Некоторые видят их чуть не каждый день. И они ходят сюда, но каждый потихонечку сидит. Знаются или что-то. Или, я не знаю, или кто-то знает через кого-то, кто можно это. Но я, чтобы остальные тоже, вы после служения, кто знает кого-то или через кого-то, который можно передать, подойдите ко мне после служения. Хорошо? Амин? Амин. Слава Богу. Или вы не хотите, чтобы наши правители были спасены? В Америке, вы знаете, президент 2 раза в году зазывает проповедников, чтобы молиться за него и за страны у него в кабинете. Никто не знает от этого. Но Украина тоже дойдет до этого во имя Иисуса. Амин. Не просто во время праздника, чтобы где-то свечки ставить, а нормально молиться, читать Библию вместе. И в Белом доме есть такая церковь, как наша. Да? Каждое утро, 5 часов, сенаторы и некоторые служащие Белого дома собираются и прославляют Бога, как мы, и делают все, как мы. Амин. Нужно, чтобы на Украине тоже Бог начал делать свои чудеса и знамения таким же образом. Амин. Евангелие от Матфея, 5 глава, 10 по 12 стихи. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Почему именно такую проповедь? Я проповедую сегодня о гонении. Я хочу, чтобы церковь, потому что я знаю, что когда такие ситуации идут в церкви, разное настроение. Я хочу, чтобы вы успокоили. Может, кто-то не знает, что в понедельник прошлое я был в милиционном участке, как это? У милиции, короче. И они мне задавали вопросы, что на нашу церковь написали, что мы заставляем людей продавать квартиры, продавать машины, что принесите их в церковь. Но что мы заставляем детей что-то учить и так далее. Ну, какие ерунда. Они говорят, мы вообще белое братство, второе. Я говорю, я такой черный, как можно перепутать меня с белым братством? Такой черный, правда? Как можно путать? Непонятно. Непонятно, серьезно? Но, слава Богу, что белое братство судит в тюрьме. Мы ничего с ними не имеем общего. Когда белое братство началось, я могу дать вам видеозаписи. В 1993 году я выступал по телевизору. 7 канал, Рутения, студия Рутения, чтобы сказать, что белое братство не от Бога. Тогда все люди принимали, нормально, никто не заметил тогда. Но я сказал, посмотрите в Библии. Это не христианские обычаи. Когда люди начинают объявлять человека, Иисуса Христа, это уже секта. И это заблуждение. Когда начинают объявлять человека, Марию, то это уже секта и заблуждение. Знаете, и я тогда проповедовал, 3 проповеди по телевизору читал.
их только что разоблачали год назад. А я уже давно это говорю по телевизору. И вы знаете, очень парадоксально, что сейчас меня обвиняют в этом. Слава Господу. Но слава Богу. Но это все, мы не должны быть в шоке от этого. Вы знаете, даже до сих пор наши документы в милиции собрали наши бухгалтерские отчеты, наши ордера и даже собрали бухгалтера, но опустили ее тоже за день, слава Богу. Но посмотрите, что Библия говорит, что Иисус сам говорит. Иисус говорит здесь, в 10 стихе, блаженны изгнанные за правду. Слушайте, блаженны изгнанные за правду. Очень важно, чтобы мы, как христиане, всегда жили справедливо. Чтобы мы всегда жили по Слову Божьему. Блаженны изгнанные за правду. Блаженны не те люди, которые просто изгнаны за свои ошибки или за свои грехи. Только если вы по правду изгнаны, тогда вы блаженны. Так что если вы получаете или если вы проходите через гонение, не надо расстраиваться, братья. Аминь. Не надо жаловаться или не надо плакать. И это самое. Просто радуйтесь. Потому что Библия говорит, если вы будете гонимы за правду, то вы что? Блаженны. Значит, хорошо. Конечно, не путайте меня. Милиция пока не предъявляет, не обвиняет нас ни в чем пока. Они просто получили информацию, они хотели расследовать. Но вы знаете, это похоже на наезды. Такие. Потому что мы, допустим, были на ночной молитве вчера, ночью, и пришли следователь какой-то в шапке. И говорит, кто здесь будет Sunday Adelaide? Я говорю, идите со мной. Ночью, вчера. Они говорят, какое право вы имеете здесь собираться? Я думал, что мы уже закончили разговор с вами. Но там же, в этом же ДК, была дискотека, которые бьют друг друга, их не трогают. Мы, которые не пьем, не курим, не гуляем, это нас вызывают, дайте разрешение. Хорошо, мы дадим вам разрешение. Аминь. Что это такое? Иногда не очень приятно, но вы не должны расстраиваться из-за этих вещей. Приехали в офис, собрали все, послали людей ко мне домой. Моя не была дома, жена была дома. Пришли, братья. Пастор. В офис, везде. Я говорю, вау, что это такое? Вы хотите установить истину? Верующие не лгут, ничего страшного с нами нет. Аминь. Но в это время очень важно, чтобы мы с вами, как церковь, правильно реагировали на события, которые происходят. Очень важно, чтобы мы продолжали любить этих людей. Аминь. Мы должны продолжать любить. Библия говорит, что любите ваших врагов и молитесь за них. Аминь. Вы не должны позволить, чтобы вас возникла ненависть или какое-то раздражение. Просто продолжайте любить. Молитесь за тех людей, которые пишут против нас. Знаете, почему нужно молиться за них? Потому что, в конце концов, хотят, не хотят, у никто какая-то проблема возникнут, и они прибегут в церковь. Они прибегут сюда. Неужели ты скажешь, не, мы не будем молиться за вас, вы против нас писали? Нет. Иисус не был таким. Когда Иисуса убивали и гвоздили, он говорил, Отец, прости их, потому что они не знают, что они делают. Мы должны поступать, как наш Отец и Спаситель. Мы должны быть детьми своего Отца. Мы должны быть похожи на своего Отца. Молиться за тех людей, которые, может быть, гонят нас или неправильно понимают нас. Аминь. Вы согласны это делать? Аминь. Слава Богу. Потому что Иисус уже предупредил об этом. Он говорит, плюс того, вы блаженны, когда вас гонят. Вы блаженны, когда вас гонят. Есть определенные благословения, которые приходят на верующих людей, потому что их гонят за правду.
есть определенные благословения, которые приходят. Из-за этого. Или благодаря гонению. Бог будет благословить вас и вашу семью. Аминь. Написано также, блаженны изгнаны за правду, ибо их есть Царство Небесное. А Царство Небесного никто вас уже не выгонит. И никто вас не будет изгонять там. Царство Небесное. Аминь. Наоборот, люди, которые гнали здесь на земле, это им нету там места. К сожалению. Они зарабатывают у себя такие проклятия и на своих детей и предки. Я просто молюсь, чтобы такие люди пришли к Богу. Потому что если они не придут к Иисусу, такое проклятие придет на семью и на их жизнь, что не дай Бог. Но, конечно, Бог прощает их, когда они приходят к Иисусу и каются в своих грехах. Но вам, гонимые, Библия говорит, блаженны вы, ибо вам, или ваше Царство Небесное. Аллилуйя. Библия здесь говорит, блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить вас. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика награда ваша на небесах. Когда будут ругать вас, злословить вас, поносить вас за Царство Божие, за Иисуса, Библия говорит, радуйтесь. Вы слышите меня? Радуйтесь. И веселитесь при том. Вы говорите, почему вы так радуетесь и танцуете в нашей церкви без этого дела? Потому что мы блаженны. Есть некоторые люди в миру, которые радуются только на свадьбе или где-то после этого дела, короче. Потому что они говорят, в жизни нечем радоваться. Ничего интересного в жизни нету. Но когда они напьются, тогда начнут танцевать. А мы без этого дела отсюда изнутри радость идет. Бог дает радость изнутри. Поэтому не обязательно использовать эти аппараты или возбуждающие аппараты, чтобы радоваться. Бог сам дает нам радость. Автор радости дает нам радость. И вы знаете, еще один повод для радости. Когда вас гонят и злословят, Библия говорит, радуйтесь и веселитесь. Когда гонят, злословят, ругают вас за Иисуса, Библия говорит, именно тогда начните радоваться. Начните радоваться, веселиться, потому что меня Бог считал достойным пострадать за Его имя. Аминь. Есть 3 вида гонения. Первый вид гонения – это когда вас притесняют и дискриминируют, говорят, что вы не так, другие разрешают, вас не разрешают, или вы не так, то есть притесняют, такие обстоятельства сложные. Это первый вид гонения. Второй вид гонения – это когда вас злословят, когда говорят плохо о вас, ругают вас, или ерунда говорят о вас, такие ложь, несчастье, неправду говорят. То, что вы не делали, это тоже гонение. И третий вид гонения, это самое страшное, когда вас гонят, когда уже преследуют за вас, когда везде закрывают вас выгоняют. Между прочим, нас даже угрожают выгнать с этого зала. Но мы думаем, что они это не сделают, потому что они увидят, что ненормальные люди. Стоп, Дух Святой сейчас мне что-то говорит. Есть женщина в зале, Бог говорит сейчас, которая предстоит операции матки. Матки, операция в матке. Женщина. По-женски, короче. Что-то по-женски, операция. Если вам не стыдно, если вы можете, положите, пожалуйста, руку. Это вас? Это вы? Пожалуйста, положите руку на себе, будьте любезны. Бог хочет сам провести эту операцию. Господь, во имя Иисуса, я молюсь, чтобы сила Божья зашла на мою сестру, исцелила ее полностью с головы до ноги. Господь, я аннулирую эту операцию. И я молюсь, чтобы ты сам и твоя чудная рука провела эту операцию над ней. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал? Аминь. О чем говорил?
Аганини. Три вида аганини. Когда вас притесняют, когда вас злословят, и когда гонят уже физически. Но, знаете, Иисус говорит, какой бы ни было из них, либо это только словесно, или это физически, Библия говорит, тем больше вас гонят, тем более радостны вы должны быть. Радуйтесь и веселитесь. Аминь. Радуйтесь и веселитесь. Мы не относимся к людям так, как они к нам относятся. Мы не относимся к жизни так, как жизнь к нам обращается. Мы обращаемся к жизни, к людьми, так, как Бог говорит нам обращаться. Вы слушаете? Если мы будем относиться к людям, как они к нам относятся, тогда жизнь наша будет сплошной месть. Ну, отомстить и так далее. Но мы не живем так. Мы побеждаем зло добром. Аминь. И Библия говорит, что когда вас поносят и притесняют, радуйтесь. Ибо ваша Царство Небесное, ибо еще Библия говорит, ибо велика награда ваша на небесах. Велика. Представляете? Велика награда ваша на небесах. Аминь. И когда апостоли и первые христиане били и ругали, знаете, что они делали? Они сказали, Господь, слава Тебе, что Ты считал нас достойными понести несчастье за Тебя. Они радовали, не только радовали, но говорили, Господь, слава Тебе, спасибо, что Ты считал нас достойными понести это несчастье за Твое имя. Я жду, когда мы сможем благодарить Господа как церковь за гонение, за поношение. Не ругать людей, не возненавидеть людей, а любить их и молиться за них и радоваться наоборот. Аминь. Но с другой стороны, очень важно, чтобы люди имели правильное представление о таких церквях. Здесь тяжелее чуть-чуть, потому что это больше православная страна и православный народ. Но, вы знаете, на Западе такие церкви, это нормальные вещи, это в основном протестантская церковь на Западе. Аминь. В основном протестантская. Но здесь тоже очень важно, чтобы мы с вами дали людям знать, что Бог делает в таких церквях. Чтобы они начали иметь правильное представление. Как пастор Сергей сказал, что это не с Запада, это не с Востока, это с неба. Такая церковь, изначальная церковь в Библии, она была вот подобная, как наша. Только потом уже, через Римскую империю, уже стала традиционной и уже обычаи и обряды в основном. Но Бог сейчас восстанавливает настоящую церковь. Чтобы были чудеса и знамения там, как это было началом при жизни Иисуса. Аминь. Так что, когда гонят вас, или когда говорят о вас плохо, может быть не власть, может быть у вас в стране, или вернее в семье, или друзья на работе, говорят, куда ты пошла? В эту церковь? Опять американцы закупили, или как это, покупали, что они говорят. Как они это говорят? Подкупили тебя деньгами. Они думали, что мы здесь даем людям деньги, мы подкупаем людей, чтобы они шли в церковь. Это ерунда. Конечно, нет. Наоборот, мы даем добровольные пожертвования. Если вас когда-то гнали, кто-нибудь когда-то плохо говорил о вас, потому что вы ходите в церковь. О ком плохо уже говорили? Потому что вы ходите в церковь. Потому что вы пришли к Богу. Ругали или смеялись над вами. Хорошо. А кого никто никогда еще не говорит плохо, потому что он ходит в церковь. То, что вы ходите в церковь, и вам никто и никогда ничего не говорит плохо. Молодец. Вам повезло. Вам повезло, что никто не говорит о вас плохо. Но вы знаете, большинство все-таки перенесли это искушение и поношение. Но послушайте, я вам что-то скажу. Послушайте, я вам это что-то скажу интересное. Иисус уже сказал. Послушайте тут. Давайте все вместе посмотрим. 11 стих. Блаженны вы, когда будут
поносит вас и гнать, и всячески неправедно злословит за меня. Послушайте, что здесь написано. Блаженны вы. Не просто кого-то, но Бог говорит вы. Это значит, блаженны вы, когда будут поносить вас, это значит, и мы будем поносены. И мы будем, гонимы. Поэтому он говорит, блаженны вы. И не говорит здесь, блаженны вы, если буду гнать вас. Нет, здесь написано, блаженны вы, не если, а когда буду гнать вас. Блаженны вы, когда будут злословить вас. Потому что будет это. Хочешь, не хочешь. Даже если ты самый хороший человек, если ты даже не говоришь ничего никому. Все равно тебя будут гнать, если ты будешь жить правильно. Поэтому те, которые поднимали руки, что их никогда не ругали, или не злословили, не главили, ждите свое время. Подождите. Дойду до вас. Может быть, ваши старые друзья, вместе с которыми вы занимались этим делом, понимаете? Или вместе с которыми вы гуляли когда-то. Они пригласят вас куда-то. Давай сюда, мы пойдем сейчас. А ты скажешь, я не могу, я сейчас хожу в церковь, не могу гулять. Ты что? Поехал? Один подошел ко мне и говорит, я видел своего друга, а он мне говорит, ты кого превратился? Человек был мужик как мужик, а сейчас кого ты стал? Он говорит, что он был мужик как мужик, а сейчас вообще он никакой. Потому что раньше он гулял, он пил, изменил мужа и так далее. Люди тогда думали, что молодец, ты классный, ты хорошо живешь. А когда ты уже не пьешь, ты не куришь, ты не изменяешь, ты никого не бьешь, ты никого не гонишь. Ты же говоришь, что-то с ним не то. Потому что, почему это так? Потому что написано. Что написано? Второе послание Тимофею 2, 3, 12. Давайте посмотрим, быстренько. Второе послание Тимофею. Аллилуйя. Второе послание Тимофею 3:12. 3:12. Второе Тимофею 3:12. Написано здесь. Да, и все желающие жить благочестиво во Христе Иисусе будут гонимы. Слушайте меня. Давайте повторим это слово. Все желающие жить благочестиво будут гонимы. Давайте скажем так. Все желающие жить благочестиво будут гонимы. Никуда не денешься. Написано все. Не написано не которые будут гонимы, а не которые обойдутся. Нет. Написано все желающие жить благочестиво будут гонимы. Знаете, я вам расскажу такую историю. Когда я пришел к Богу сначала, я был молодым человеком, я был звездом, вы знаете, в дискотека, ночных клубах, я был танцором. МТВ, вы знаете, что такое МТВ, да? МТВ это те шоу, которые там танцуют. И я думал, что это вся жизнь. Ночных клубов и девушки и так далее. Жизнь, гулять. Но однажды я смотрел телевизор и пришел к Богу. Знаете, моя жизнь изменилась. И когда я был в миру, знаете, я обманывал папу. Но я говорю, в колледже требую, чтобы мне платили какие-то деньги. Выдумал какие-то. Нужно $1000, нужно $500 там. А он говорит, за что? За это. Он дает. И это были обманы, да? Но, чтобы одеваться, а потом иди на ночной клуб и танцевать. Но когда я пришел к Богу, я понял, что я уже наделал столько гадостей. Вы знаете, я пошел устроиться на работу и потом принес деньги.
Já pensando zarabati val eti dengi katore ya abmanem kutiam sobral upabe. I pada shok ni mu gawari papa pastime pожалуйста. Я би таким не гадаем. Я обман. Все время я тебя обманывал. Пастime я, пожалуйста. Я сейчас пришел к Богу, покаялся. Он говорит, как это ты пришел к Богу? Ты не ходил в церковь, потому что все время с детства он меня составлял ходить в церковь. Каждое воскресенье. Ну, какие церкви? А я же ходил. Ставил свечки, ставил. Да, просто ничего там не было. Ну, вы знаете, все люди тоже ходят в церковь. То есть, ни Библии не читали, ничего не дошло. Просто как традиции. А я там был самым большим грешником. И когда я ему рассказал, все то, что я сделал, знаешь, что он сказал? Он говорит, дай мне мои деньги. Я говорю, как раз я уже зарабатывал, я даю тебе деньги. Он говорит, значит, ты был таким плохим ребенком. Ты такой плохой. Я думал, что он сейчас обрадуется, что я изменился, стал благочестивым. Он так начал меня ругать. Тогда, когда я был в миру, он так меня не ругал. И вы знаете, что он сказал интересное еще? Он говорит, не покинь мою церковь. Ну, какая церковь? Ну, храм, такие традиционные церкви. Я запрещаю тебе ходить в такие церкви современные. Там только молодежь, ну, такие вещи говорят. А там у нас, предки ходили в эту церковь. И выбери, либо мою церковь, и моя фамилия. Или ты пойдешь в твою церковь, я выгону тебя из моего дома, и ты дашь мне мою фамилию. Ты не мой сын. Представляешь? Когда я был таким, я не жил дома, я по дискотекам, только по воскресеньям я ходил в церковь. Он думал, что я был нормальный, потому что я мой сын. А теперь я сказал, я больше в эту церковь вашу не пойду, потому что там ничего не помогает. Я ходил туда, был таким плохим человеком. Сейчас я слушаю нормальную Библию, нормальные слова Божьи. А он говорит, выбери, либо мой дом, либо твою церковь. Либо моя фамилия, либо у тебя твоя религия. Я сказал, я уже познал истину, делай, что хочешь. Я сейчас не могу отказаться от Бога. Я начал ходить в церковь. Но я приходил, конечно, домой спать. Но он говорит, ты не будешь кушать. Ну, такие вещи. Но через несколько лет, он сам уже ходил в церковь. Амин. Потому что когда у них проблема там, ничего, их религия так, просто так не помогает. Нужно живой Бог. Вы слушаете меня? И то, что меня удивило, я о чем я говорю, ваши друзья раньше, которые знали вас плохим таким, вместо, чтобы они вас ободряли, сказали, молодец, они наоборот начнут вас ругать, что ты стал нормальным человеком. Мой папа, родной папа, я его обманул, его обманывал, я признался в этом, а он начал ругать. Вместо, чтобы вас радовался и так далее. Почему это так? Потому что мир, дьявол управляет миром этим. Когда люди перестают делать дьявольские вещи, гадости и беззаконие, дьявол расстраивается. Дьявол не рад. Вы знаете, что он делает? Он начинает посылать людей, которые еще не пришли к Богу, чтобы они ругали эти, которые уже пришли к Богу. Потому что плоть, рожденный от плоти, всегда гонят рожденный от духа. Рожденный от плоти, люди, которые живут плоскую жизнь, они всегда будут гнать людей, которые рождены от Бога, которые живут праведную жизнь. Поэтому Бог говорит, что радуйтесь, потому что ваше Царство Небесное, и награда ваша велика на небе. Амин. Это просто надо подумать. Есть некоторые люди, которые написали на меня в прошлом году, и были националисты такие, и были мафия, наркомафия. И написали, лучше, чтобы наши люди кололись, чем чтобы они ходили к вам в церковь. Представляете себе такое? Лучше, чтобы наши дети были преступниками, чем ходить в вашу церковь.
Они же никогда здесь не были, не знал, что здесь творится. Но потому что там темнокожие. Все. Американцы приехали. Но это нормально, братья. Слушайте, hello. Тебя нельзя ненавидеть этих людей. Нельзя раздражаться на них. Тебе надо что делать? Любить и молиться за них. Потому что многие, слушайте, из присутствующих здесь, вы, честно только, я не обижу, вы знаете. Многие из вас раньше, до того, как стать членом церкви, вы меня, может быть, видели по телевизору, или кто-то приглашал вас, вы меня не воспринимали. Правда? То вначале, может быть, ругал, или что-то такое, или шони, или что-то, или то, такие люди, которые раньше не воспринимали. Видите, столько много людей. А теперь вы ходите в церковь, правда? Правда, видите, как Бог, Бог способен делать чудеса. Аминь. И знаете, когда я был у милиционеров, один из них говорил так, очень жестко со мной, и я сказал им, брат, давайте договоримся, мы не будем обижать друг друга, потому что мы еще встретимся. Я просто это знаю. Рано или поздно они еще придут к Богу. Рано или поздно. Потому что либо ты придешь к Богу, либо смерть. Даже Ленин, я читал его биографию, который написал его, один из его ближайших, это самое, на Западе. Здесь что-то уже начали публиковать. Когда он был парализирован, да? Когда он уже чуть-чуть помешался тогда. Он лежал, и он послал служанку, дай свечки, дай мне молиться. Он хотел покаяться, но он уже не мог говорить. Он уже стал, вы знаете, что он стал парализирован и не мог говорить, да, последние годы. Ленин. Он хотел уже покаяться, потому что он чувствовал огонь, жару ада. У себя на постели. Жар ада. Либо смерть, либо ад, либо Бог. Поэтому я сказал милиционерам это, вы орущие люди, вы делаете свою работу. Хорошо. Но давайте не будем портить отношения. Вы хотите от меня информацию, я вам дам. Но давайте будем культурно и корректно говорить друг с другом. Потому что мы еще встретимся. Вы еще придете в церковь. И я бы не хотел видеть вас с отрицательной стороны. Я хочу видеть вас и помочь вам, и молиться за вас. И все будет хорошо дальше. Аминь. То есть, вы не обижаетесь на людей, которые не понимают. Это просто временно. Аминь. Библия говорит, когда будут гнать вас, злословить вас, притеснять вас, радуйтесь и веселитесь, потому что ваше есть Царство Небесное. Слава Господу. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, Деяния апостолов 5 глава. Деяния апостолов 5. Будем читать с 40 стиха по 42 стихи. Деяния апостолов 5. С 40 стиха по 42 стихи. Они послышались, эти ученики, христиане, послышались его, то есть судья. Они шли сюда. И призвавшие апостолов били их. Представляете? Они били апостолов и запретившие им говорить об имени Иисуса, отпустили их. Запретили их говорить именем Иисуса, а потом отпустили их. 41 стих. Они же пошли из Синедриона, из суда, радуясь, что за имя Господа Иисуса удостоились принять бесчестие. Видите? Они не жаловались, не ругались, радовались, что за имя Иисуса им дали честь, удостоились честь пострадать, понести несчастье за имя Иисуса. И всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. Вы слышали? Их били, раздели их. Тогда, если такое судебное разбирательство, и что решили, чтобы бить человека, их раздевали до наготой. Так? А потом бьют их на площади. Принародно. Прилюдно. Бьют людей. И вы знаете, кого они били на этот раз? Апостолов. За что? За то, что они исцеляли людей и проповедовали и учили именем Иисуса. Это было раннее христианство.
na shale. To jest eta sigdatak. Panoszenie i ganienie eta normalnie, jest normalnie wierusze. Nie to, что в душе где-то верующий. Раз в году хожу в церковь, раз в месяц. Но если вы настоящий верующий, по-настоящему вы служите Богу, будут всегда гонения. Вы слышите меня? То есть они вызвали апостолов, били их палками. Представляете, наги били их, и потом запретили их говорить именем Иисуса Христа. Но, конечно, как это запретить? Говорить об имени Иисуса Христа, когда Бог уже разрешил их. Они, конечно, не перестали, Библия говорит, они шли дальше. Всякий день, каждый день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. Сейчас скоро вот будет 2000-летие христианства. Благодаря тому, что они не перестали учить и благовествовать об Иисусе. Слушайте меня, цель дьявола, который толкает людей, но люди, которые в миру не знают, что дьявол толкает их, это он толкает их, чтобы замолчать нам, говорит об Иисусе. Дьяволу выгодно иметь такие только официальные такие церкви, такие, где ничего не происходит. Но если там есть церковь, которая живая, где чудеса и знамения, где Бог действует, дьявол хочет замолчать. Но поэтому они запретили апостолам и сказали, не учите больше, не говорите об Иисусе. А эти сказали, кому нам лучше слышать, вам или Богу? Богу. Поэтому они продолжали проповедовать, и уже 2000 лет христианство дошло до нас. Вы рады, что христианство дошло до нас? Благодаря тому, что они не перестали. Во время коммунизма разрушили храмы, запретили христианам говорить, но все равно христианство настоящее вернулось. Аминь. То есть дьявол хочет церковь Божию остановить. Деяния апостолов в Библии так было. Но мы должны знать, что Библия говорит, это будет. А что мы должны делать в это время? Любить наших людей, те, которые поносят нас, молиться за них и радоваться и веселиться. Аминь. И, конечно, продолжать говорить об Иисусе. Вчера вечером я молился по поводу того, что они хотят изгнать нас отсюда. Бог не говорил. Время придет, потому что сейчас исследуют. Если вас изгонят из какой район это? От нового района, что они сами пожалеют, что вас изгнали. Потому что преступность увеличится. Наркоманов увеличится. Все плохие вещи увеличатся. Но благодаря тому, что вы в этом районе, все это уменьшается. Они даже еще это не замешают. Не замешают. Но Бог мне сказал, если вас выгонят с этого района, они будут жалеть, что вас выгнали. Потому что опять восстанет все эти проблемы. Но я думаю, что все равно Бог даст им понимание достаточно, чтобы они знали, что мы, наоборот, приносим благословение людям, одни проблемы. Аллилуйя. Слава Господу. И мы благодарны Господу за то. И посмотрите, что апостолы сказали. Они сказали, ушли они Синодриона, это судья, значит, суда, радуясь, что за имя Господа Иисуса удостоились принять несчастье. Они радовались за то, что за имя Иисуса они удостоили принять несчастье. Аминь. Чем мы будем заниматься? Радоваться или плакать? Конечно же. Мы верим, что через эти проблемы Бог даст возможность всем услышать об Иисусе. Знаете, за эту неделю, которая прошло, многие уже услышали по всей Украине. Мне звонил один губернатор, который здесь на Украине, христианин, бывший пастор, как я. Он стал губернатором в каком-то области, я не скажу, какой область, здесь на Украине. И вы знаете, он звонил мне, он говорит, что надо? Он друг этого, близко к Кушме и премьер-министр, как его, Лазаренко, его друг, работает его премьером.
No, заместитель пример. Он говорит, если что-то надо, скажи, напиши письмо. Заявление правительства, он говорит. Я говорю, пока ничего не надо, пока не обвиняют, не важно. Но просто такие неприятные наезды. Он говорит, если что, сообщи. Мне звонили христиане из всей Украины, говорят, что у вас там? Мы слышали, что тебя вызвал в милицию. Люди не поверили. Даже вчера шведы приехали ко мне, говорили, мы слышали, что у вас гонят. Не хотим подать заявление в Евросовет. Ну, как это? Европарламент. Потому что Украина очень сейчас вступит в Евросоюз. То мы говорим, что это нарушение прав. Я говорю, пока не надо. Пока не надо, пока нет официального гонения, официального обвинения. Мы радуемся здесь. Амин. Я говорю, не надо Евросоюз, ничего не надо. Мы радуемся здесь. Просто поступила жалоба. И они должны делать свою проверку. Но надо это делать более культурно. А то наезды на офис, на дом. Вы знаете, наши дети сейчас уже не могут собираться там. Кто у кого дети, кто привозит детей сюда? Поднимите ваши руки. Вы привозите детей сюда. Видите, многие с утра они не могли найти зал в школе, потому что сказали, что нет, нельзя. Потому что директор напуган, потому что ему звонят, а он боится. Не, еще потерял работу. И говорит, мы больше вас не хотим. Утром, я даже не знаю, мы вынуждены маленькой комнатки здесь, детей все, 200 детей в маленькой комнате паковать. Я вижу, многие дети в зале сидят. Знаете, здесь тяжело, когда дети сидят в зале, потому что это для взрослых все-таки. Есть программа для детей, им будет приятно. Но нас выгнали уже отсюда. Но что поделаешь? Но слава Богу, мы благословляем их. Аллилуйя. И давайте будем молиться, будем благодарить Господа. Давайте преклоним голову, будем благодарить Господа за эту ситуацию, за то, что Бог считал нас достойными принять несчастье за Его имя, принять гонение, может быть, даже за Его имя. Просто благодарите Господа за эту ситуацию, что Он меняет все к благу, что Он все делает и соделает все хорошо в свое время, что Он разрешает эту ситуацию во имя Иисуса Христа, что Бог через эту ситуацию приведет многих людей к себе, приведет миссионеров, министров, приведет заместителей министров к себе, приведет наши правители к себе во имя Иисуса. Давайте будем молиться, чтобы Бог дал нам дерзновение проповедовать Его Слово, чтобы люди Божьи спаслись, чтобы Божьи люди пришли в познание истины. Просто благодари Господа за то, что ты имеешь честь и возможность быть в этой церкви и быть соучастником Божьего Евангелия, Христового Евангелия. Давайте будем благодарить Господа. Будем славить Его за Его благость, за Его выбор на нас. Аллилуйя. Благодари Господа. Славь Его за то, к чему Он призвал нас, как церковь, что мы исполним Его волю во имя Иисуса, и Украина спасется во имя Иисуса Христа. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы благодарим Тебя за Твое Слово, о том, чтобы мы радовались и веселились, ибо наше есть Царство Небесное. Мы благословляем миссионеров, мы благословляем всех прокуратуру, мы благословляем всех, кто имеет дело с этим, мы благословляем, кто написал письмо, мы благословляем всех, Господь. Пускай Твое имя прославится, приведи этих людей к Богу, спаси их, Дух Святой, приведи их к познанию Иисуса Христа, чтобы наше правительство, власть этой страны познали истину, которая есть во Христе Иисусе. Мы благодарим Тебя за Твой Дух, за Твое движение, за эту церковь, которую Ты